Я Минотавр. А! Что? Брось все ценное и беги, смертный. Оставь деньги, и я отпущу тебя. Иначе тебя ждет смерть от копыт. Му-му! Страшно? Малака, буду резать вас, пока не объясните мне, что происходит! Прошлый Минотавр был молчаливее. Был? Мне не хотелось бы, чтобы я был. То есть... Скажешь сам, что происходит, или помочь? И маску сними, Маллака! Леандрос? Я говорил, что здесь все не то, чем кажется. С радостью возмещу любые убытки, Прошу, они похитили мою дочь. Люди в масках держат Амару где-то в ущельях плато Дикти. Люди в масках? В каких масках? Ну, в белых, как мрамор, с кровью из глазниц. Жуткий вид. Это культ. Вся певка у них в руках. Они заманивают героев со всего мира сказками о Минотавре, чтобы расправиться с ними под покровом тьмы. Это бесчестно. Амару убьют, если я не подчинюсь. Если перестану лгать, или скажу жене, или позову на помощь, она умрет. Расскажи об Амаре. Моя дочь. Ее смех ярче, чем сам солнечный свет. Она мое счастье. Счастье, которое они украли. Им нужно мое красноречие, чтобы заманивать богачей на испытания. Они знают. Ради Амары я пойду на все. Ты сказал, что культ... Люди в масках держат Амару в ущельях плато Дикти. Там очень много ущелий. Но только в одном из них, моя дочь. Там стоит Закрас. Древние руины, служащие оплотом людям в масках. Каждую ночь я надеюсь увидеть ее там. Но все напрасно. Боюсь, что они держат ее в темнице под землей. И сколько человек ты обрек на смерть своими речами? Тысячи? Больше. Но что их жизни рядом с жизнью моей дочки? Она все, что у меня есть. Но теперь ты поможешь мне, ведь так ты спасешь ее, да? Скажи мне, чьей помощи ждет Амара? Моей или своего отца? Будь смелым, Леандрос. Быть смелым, да. Ты прав. Я помогу дочери во что бы то ни стало. Прошу, пойдем со мной. Ты спасешь Амару вместе со мной. Спасибо. Встретимся перед руинами Закраса на плато Дикти. Там моя дочь. И там же должен быть я. Люди в масках. Действует слаженно и без страха. Их оружие не меч, а наша жадность.